Да, все ребята как бы там с оружием знакомы, но не так близко и тесно общались, да, с оружием. Тут уже непосредственно улучшили результат попадания, показали им, как нужно передвигаться, как и одиночно, так и в парах, как, как работать с прикрытием как стрелять одиночными, как стрелять сдвоенными, то, что больше используется. Улучшили показатель стрельбы с пистолета и с автомата. Раньше пистолет мы носили как обязательный атрибут, как форму, как, я не знаю, там, белую портупею. То есть он был неотъемлемым атрибутом, он считался, мы, мы к нему относились как к элементу к элементу одежды. То после данных занятий теперь мы уже каждый из нас понимает, знает и уверенно может с ним обращаться, применять и использовать ввиду тех ситуаций, которые будут складываться при несении надзора за дорожным движением. Все ребята находятся непосредственно да, там в зоне АТО и пригодится это может а, в любой момент, так как они несут службу да, и на блокпостах и патрулируют. Я, я считаю, что в любой момент это может им пригодиться, помочь и спасти их жизнь.